Муса Джалиль. Варварство. Они с детьми согнали матерей и яму рыть заставили. А сами они стояли кучка дикарей и хриплыми смеялись голосами. У края бездна выстроили в ряд бессильных женщин, худеньких ребят. Пришел хищный майор и медными глазами окинул обреченных. Мутный дождь гудел в листве соседних рощ и на полях, одетых глою, и тучи проносились над землею, друг друга с бешенством гоня. Нет, этого я не забуду дня. Ребенок, мальчуган больной, прижался к мокрым складкам платья еще не старой женщины. Она смотрела ужаса полна, как не лишится ей рассудка. Все понял, понял все, малютка. Спрячь, мамочка, меня, не надо умирать. Он плачет и как лист держать не может дрожи. Дитя, что ей всего дороже. Нагнувшись, подняла двумя руками мать, прижала к сердцу, против дула прямо. Я, мама, жить хочу, не надо, мама, пусти меня, чего ты ждешь? И хочет вырваться из рук ребенок, и страшен плач, и голос тонок, и в сердце он вонзается, как нож. Терпи, сынок, терпи, сейчас вдохнешь ты вольно. Закрой глаза, но голову не прячь, чтобы тебя живым не закопал палач. И он закрыл глаза, и залила кровь на шее алой ленты извиваясь. Две жизни наземь падая и сливаясь, две жизни и одна любовь. Гром грянул, ветер свистнул в тучах, заплакала земля в тоске глухой. О, сколько слез, горячих и горючих! Земля моя, скажи мне, что с тобой? Ты много горя видела людского, ты миллионы лет цвела для нас, но испытала ты хотя бы раз такой позор и варварство такое. Страна моя, враги тебе грозят, но выше подними победы пламя знамя, омой его лучи кровавыми слезами. Пусть солнышко лучи пронзят и уничтожат беспощадно тех варваров, тех дикарей, что кровь детей глотают жадно, кровь наших матерей.